Всех приветствую, дамы и господа. Еще один выпуск про дуэта. Сегодня план такой. Сейчас быстренько клеим колесо, собираем, ставим его на место. Дальше также быстренько немного йоги и пилатеса, а именно скинем бардачок. Хочу глянуть еще все-таки своими глазами на проводку, которая до компа идет, убедиться, что там нет никаких скруток, соединений, косяков, всякой фигни. Комп, возможно, сниму, посмотрю, саму плату осмотрю на предмет там всяких окислений и прочей фигни, чтобы этот тоже уже отмести. И залезем, посмотрим, что там с печкой, с тросиком, насколько это там возможно восстановить, не снимая панель. И третье, что мы сделаем, проведем эксперимент. В комментариях к последнему видео написали, что если человек написал, в общем, что вот в это место, в эту трубку, если я его правильно понял, он ставил жиклер какой-то от, не знаю, какой-то классики 0,8 мм, и у него стабилизировались холостые обороты. Говорит, что если эту дырку вообще заткнуть, то машина глохнет. Что-то не знаю, я не помню, как он себя ведет и должен себя вести. По логике он не должен глохнуть, потому что клапан холостого хода должен перепускать все-таки воздух, а этот клапан стоит уже, по-моему, после заслонки, вот, судя по ее геометрии. Вот, и он, вообще, затыкаешь, не затыкаешь, ничего как бы не должно происходить. Вроде как. Вот мы проверим, его запустим. Я хочу еще прокатиться разок, после того, как все это поделаем. Не знаю, успею ли я, времени очень-очень мало. И покажу, как все-таки у нас на дуэте это происходит, и все. Такой план. Погнали. Заплатку забомбил. Вот такую я использую Росвик заплатки. Это профессиональные расходные материалы для шиномонтажа. Все на своих машинах я всегда такие заплатки использую. Это большая, та поменьше. Так, все, теперь собираем. Поумничаю чуток. Диск, вот эту привалочную плоскость я зачистил волосатой щеткой и смазал медной смазкой, прям вот так вот забрызгал, в том числе и шпильки, чтобы легче было. Это для хозяйки, и вдруг кто-то еще не знает, ребятки, вот эти такие гайки не используются с литьем, потому что у них, у литья, сверловка такая своеобразная. Когда ты их закручиваешь, они вот этими гранями, прямо вгрызаются в металл в литье, и потом их, во-первых, толком не затянешь, а если тебе кажется, что ты затянул, то потом хрен их открутишь. Вот такие гайки должны быть под литье, вот, только такие, потому что у них, видите, бортик вот этот, который придавливает. Просто показать достал, у меня их нет в таком количестве, их надо покупать. Короче, так, Лена. И еще один момент. Вон то колесо тоже падло, что-то было слабое. У меня сейчас пока компрессор накачанный, я решил давление во всех колесах выровнять. И пробежался. Вот в этом колесе слабое было оно. Не знаю, сейчас, наверное, скину, гляну, если визуально найду какой-нибудь гвоздь там или еще что-то, наверное, им буду заниматься. Что делать, пока станок собранный. Сейчас многие могут начать мне втыкать за то, что я гайковертом затягиваю гайки колесные, типа это неправильно. Я знаю, этот гайковерт слабенький, он не затянет, я им просто подтягиваю. Конечно, сейчас буду затягивать руками. Тут еще надо давление проверить тоже. Сейчас сделаем. Так, ладно, я руки освобождаю, потому что очень некогда. Вот он, конечно. Видите, пузырьки. Саморез. Елки-палки. Как поется в одной из песен, стреляй так стрелять, да? Делать так делать. Нужно делать все нормально. Заклеить одно колесо и не заклеить второе, это, конечно, будет фуфло. По крайней мере, я так не умею. Поэтому погнали. Разбираем. И все по старой схеме. Блин, а как же кататься
у меня ушло на поклейку примерно 30-40 минут. Ладно, хватит трындеть, давай работаем, Максим. Кстати, тут чего? Когда подымал, он такой сделал непонятный звук. Пружина целая. Амортизаторы, скорее всего, такие звуки странные дают. Такие тынь, как будто бы. Тут вроде ничего, так все. Так, все, ладно. Погнали колесом заниматься. Электронный блок управления достал, посмотреть, чтобы убедиться, что здесь все зергут. Визуально здесь все замечательно. Никаких тут замыканий и перемыканий в сырую влажную погоду не может быть, потому что она залита лаком. Видно, да, как блестит? И вот М01 стоит здесь, комп. Это важный момент. Ну, вдруг когда-то понадобится. Их модификации куча целая. Там с иммобилайзером, без иммобилайзера, с кнопкой старт-стоп, там без кнопки. Короче, ну вот это для хозяйки больше. М01, Лена. Такой вот он должен быть. И никакой иначе. Ну, как я и предполагал, здесь все ништяк. Все отлично. Но не так, как хотелось бы. С проводами все нормально тоже. Никаких там вмешательств нет. Ни поломок, ни заломок, ничего нет. Ну, пойдем покажу заодно, раз уж я тут лазил. Так. Вот тут он висит. Вот здесь. Сейчас будем с вами вешать его сразу. Чего? Ну, вот они, фишки, провода. Они в заводском исполнении. Здесь никто никогда не лазил. Я думаю. Никаких я тут... Ну, никакого криминала я тут не вижу. Вообще не вижу. Ну, надо было сюда залезть, чтобы убедиться окончательно, что все ништяк. Смотрю, вот этот проводок как-то странно оголена. Изоляция. Ну, это один единственный проводок, что-то где-то случайно, видимо. Ну и он целый. Он целый, да? Да. У него просто изоляция подбита немножко, и все. Это ни на что никак не влияет. Так, стопешечка. А вот это что за... А, это минуса. Это все минусовые провода. Это даже, наверное, не минусовые. Это поди какие-нибудь эти экранированные экраны с этого. С некоторых датчиков. Ну, они все как-то выходят. Как будто заизолированы. Блин, как будто это... Это минуса явно. Так, ладно. Все, в общем, тут нормально. Все хорошо. На этот узел тоже грешить нет смысла никакого. Сейчас все на место ставим. Так, ну, одной рукой не получится, ребят. Давайте я сам. Заплатку кинул. Хотел, знаете, что показать? Это хозяйки больше. Так, где, блин, собака? Год выпуска я видел тут где-то. Ну где ты? Вот. 04, 17 неделя 4 года. 20 лет, по-моему, этим шинам. Могу, конечно, ошибаться. Может, наоборот, 17 год, 4 месяц. Но, по-моему, тут неделя и год производства. 4 год. А почему я это говорю? Ну, резина похожа действительно на такую старую. И вот самый большой косяк, который меня пугает и настораживает. Я ее взял, начал... вот. Я ее начал... Ну, ее ворочать туда-сюда. Видно, нет? Вот тут вот такой вот прям... трещина большая. Так, дальше по кругу вроде нет. На другой стороне это внутри. Внутренняя трещина. Вот я, честно говоря, долго очень сидел, сомневался. Клеить все-таки его или там, не знаю, выбросить или камеру сюда поставить. Как это будет работать, не понимаю, не знаю. Знаю, что у моего до этого, когда мы его купили, была резина с похожими трещинами. Я по кругу больше даже были. Я их монтировал, но они, падлы, спускали потихонечку по кругу, как раз вот там.
Вот, скорее всего, Лена, тебе придется новую резину покупать на следующий год. Может быть, и мне сейчас придется, я не знаю, либо это я накосячил, когда отжимал, но, ну, прям не знаю, это надо каким быть Гераклом, чтобы порвать резину. Попробуйте ее порвать, если так вот взять нормальный баллон, хрен ты его когда порвешь. Не знаю, честно, может я накосячил, может быть она была такая, с такой трещиной, фиг его знает. Боюсь, короче, если честно, ее монтировать сейчас. Ну, качать боюсь. Она может бахнуть, а может и не бахнет. Хер его знает, короче. Как бы корт-то там целый. Ну, сам корт, вот он дальше начинается. Это просто резина, такая толстая резина. В общем, я решил его собрать, накачать и посмотрим. Но резина старая уже, Лен, ее надо менять потихонечку. Я думаю, сейчас, если она не рванет, то можно ездить. Это тем более сзади, это не страшно. Но надо подумать про новый комплект на следующее лето. Так, братва, колесо накачал, все держит, все ништяк. Честно говорю, страшно было, писец просто накачивать. Думал, как бахнет нахрен сейчас. Ну нет, скорее всего, оно так и было, потому что я не такой Шварценеггер, чтобы прям так порвать. Последний эксперимент остался, запускаем. Опа. А, ну логично. Это потому что я уже устал и тороплюсь. Я же вчера убирал предохранитель ЕФИ, чтобы ошибки она сбросила. Ну, Максим, тороплюсь, потому что уже капец как поздно. Шланг вот этот сейчас попробуем, сдернем, посмотрим, что будет с оборотами. Ну вот чек ушел, не горит, но он, возможно, появится. У дуэтов всегда он горит. Попробуем, что будет. Вот так она должна реагировать. Глохнуть не должна, это логично. Это для подписчика. Сейчас я ее глушу. И на этом все. Все так не все. Я до печки еще не добрался. Ну, уже, наверное, все. Лена говорила, что можно этого не делать. Все, Лена, я и не буду. Я капец как устал нафиг. Я сейчас переодеваюсь и валю домой. Машину можно будет забирать. Я не знаю, ты видео посмотришь. Потом в телефоне спишемся, договоримся, как чего. Нужно, точнее, забирать, и надо на ней ездить. Вот как раз сейчас пока сыро, пока влажно, пока погода, которая подходящая для тестов. Чтобы я мог понять, ну, что-то еще копать, искать, думать, или она будет ездить. Ну, а всем, ребятки, все. Хорошего вечера, или там доброго утра, кто как, или доброй ночи. Я смотрю ночами в основном. Ладно, половина ночью смотрит, половина днем. Те, кто ночью. Спокойной ночи, долго не сидите, а днем доброе утро. Чего пало, короче, опять. Все, с дуэтиком заканчиваем. Это последний выпуск, по крайней мере, вот сейчас, в данном сезоне. Отдаю машину, она будет ездить. Сейчас я музыку чуть-чуть потише сделаю, уже заколебался я перекрикивать. Фу, блин. Вроде бы я все сделал, что хотел, что планировал. И еще раз отдаю машину. Покататься уже сегодня не получилось, да и смысла никакого нету. Она запускается и работает нормально, ровно. Отдаем хозяйке. Хозяйка пусть ездит и будет держать в курсе, потому что это мне интересно и нужно знать, понимать, помогли ли вот эти вот все мои действия, движения, работы с проводами, там, со всеми датчиками, хератчиками на предмет вот того, что у нее были какие-то косяки. Все, спасибо всем, кто смотрел. За этим дуэтом я буду посматривать и присматривать. Что-то, может быть, еще по нему будем делать. Хозяйку не бросаю, не брошу. Буду помогать по возможности, по наличию свободного времени, там, ресурсов, здоровья, настроения и всего остального. Дуэтик надо, чтобы ездил по городу. Увидите этого дуэта, знаете, это наш подписчик и хороший человек. Всем удачи, пока, еще раз счастливо.